Це друга частина про жахливі аб'юзивні стосунки і про те, як гроші не пахнуть. Хто не дивився першу частину, я залишу посилання під відео. Перегляньте спочатку першу частину, а потім продовжуйте тут. І ми з ним готовились к эко, то есть он хотел ребенка, при том причем он рассказывал, что это ну Лера типа растет, YouTube может ну типа уже мы будем не просматриваемые, то есть а нам нужны деньги, поэтому давай будем рожать ребенка, будут смотреть, мы такое повторим как с Лерой, короче, будет бабло много, ну короче ему нужен был ребенок для того, чтобы остаться на YouTube, вот и мы поехали в в Киев, короче, на ЭКО начали готовиться туда-сюда, короче, мне начали там уколы колоть, все эти процедуры делать, вот, но перед ЭКО мне сказали, там, же, что это живот, вот эти все протоколы надо пройти, но у меня были камни в желчном. они меня не беспокоили, Вика, вообще абсолютно, они были там маленькие, прилипли какой-то стеночки, вообще, не, блин, Полипы. Всех даже не шевелились, а там, я я не только узи видела, я себя прекрасно чувствовала, ну, типа, врачи порекомендовали все-таки, типа, убрать, потому что, ну, при какой, чтобы не было угрозы ребенку, чтобы не было, ничего не случилось, потому что на позднем сроке, может быть, типа, ребенок уже будет большой поднять, твой, типа, желчный, и не дай бог камни, чтобы с ребенком ничего не случилось, вот, поэтому, чтобы угрозы не было, давайте мы его выберем, ну, плюс по гинекологии просто там, типа, наведем порядок, там, спаечки уберем, ну, чтобы, типа, когда мы начали уже полноценное ЭКО делать, чтобы, типа, все было хорошо, все было чистенько, ну, окей, я согласилась ради любимого человека, конечно же, там кричал, что он меня любит, вот, и я поехала в Леофанию делать двойную операцию, чтобы по гинекологии мне там спаечки поубирали, типа, чтобы э, хорошая была беременность ЭКО-подсадка. Нет, ну и желчную убрали. И мне, получается, сделали двойную операцию, но так как э, у меня анатомия протоков была другая, они мне задели э, протоки и перерезали. Желчь пошла внутрь, короче, начала. Ну, желчь, даже мы понимаем, что кислота, начала разъедать э, все кишки. Меня вовремя доставили в Киев, можно так сказать, с поездом. Успели, вот, и мне сделали вторую операцию, поставили трубки, короче, я полгода с трубками была. И тут как раз начал мой мозг, видно, э, вот эти вот абьюзерские его внушения в моей голове, мое подсознание заблокировалось, наверное, ушло, покинуло чат, потому что не было когда думать. Ну, прикинь, я лежу пластом четыре трубки, короче, я не сидеть, не стоять, не лежать не могла. Ну, короче, блин, можно сказать, даже лежачей была, блин. Ой, короче, и тут я начала смотреть э, все, то есть мой мозг прозрел, то есть мой мозг включился на выживание, у меня организм выживал сам по себе, я даже сама покинула себя в свой чат. У меня просто, когда, знаешь, организм в стрессе, он значит, включает функцию выживания. Даже если твой мозг не соображает, твой организм в этой функции работает сам, автономно, скажем так, автоматически, без присутствия тебя и без присутствия твоих мозгов, твоей мозговой деятельности. Я не соображала ничего, у меня просто организм включил функцию, режим такой, выживание, выживал он сам. И тут, видимо, какая-то часть, еще не пораженная, Моего мозга э, начала смотреть трезво на этот мир. Я начала смотреть на этого человека с другой стороны. Потому что, ну прикинь, я с четырьмя трубками э, я хочу помыться хоть как-нибудь, тем более ты понимаешь, когда больной человек, да, ему вот чуть-чуть помыться, тряпочкой протереться, это как воздух, как глоток воздуха в этом мире, понимаешь, и смысл жизни. И, и я говорю, помоги мне покупаться, то есть, чтобы ты понимала, я могла пять дней не мыться, мне никто не помогал. Лера в школе приходит очень поздно, уставшая, ну а вечером я не могла купаться, то есть ты понимаешь, да, что днем ты еще бодрствуешь, утречком, в обед тебе плохо-плохо-плохо, до вечера, конечно, плохо, ты уже встать не можешь, вот. Тем более вечером у меня приступы начинаются, то есть какого-то помыться. Я его прошу утром мыть, то есть, чтобы ты понимала, я пять дней могла просить его, чтобы помог мне купаться. Вот потом я очень долго была голодная, я просила либо купить мне какие-то продукты, которые мне можно, вплоть до того, что я со слезами на глазах и четырь... с четырьмя трубками звонила подружкам и просила «Найдите мне женщину, которая будет приходить и готовить, потому что я голодная, а я не могу быть голодная, потому что мне нужно каждый час кушать, иначе мне плохо, у меня сильные боли. Ему было насрать. Ну, тут я просто понимаешь, я рассмотрела на человека с другой стороны, и задавала вопрос: а нахрена мне такой человек? Вот зачем мне в жизни такой человек, если вот э, в такой ситуации его рядом нету, я выживаю сама. Ну, я выживаю сама. Вот. И плюс у меня было три э, реанимации, и я в этих реанимациях находилась сама. Э, его рядом не было, потому что как раз тогда был коронавирус, я была в Киеве, он не мог приехать, я это все выживала сама. То есть, поняла, больница была закрыта, я была закрыта, мне никто кушать не привозил, ничего мне не привозил. Я выживала сама, и люди, которые там оставались, теми сестры, которые жили в больнице, потому что они тоже домой не ездили, поняла? Но нельзя было, потому что же коронавирус, нельзя было выходить, нельзя нигде было ездить, и Киев был просто закрыты, все дороги были там закрыты, и вот те э, медсестры, которые жили там, вот, ну, вот так вот и, и выживали вместе со мной, или я ради них выживала, они мне помогали, потому что мы были полностью закрытые. Вот, мы ну и прикинь, после операции, после двух операций с этими трубками я выживаю с чужими людьми на каком-то вообще, вот в каком-то лесу, я фаня, там в лесу находится. Вот, я тебе рассказываю, у меня же слезы на глазах, то есть его рядом нету, и в реанимациях, когда, ну, вот такое происходило, и там очень все было тяжело, мне в реанимациях просто вытягивали, что дежурный врач, который был в реанимации, стоял на мной, плакал. а там такие, понял, пофигисты, в реанимации люди умирают, они не ну, такое Недели, стоял со слезами на глазах, потому что я там просила эвтаназию и все остальное. Так, ну, ну, я просто, ну, у меня организм не боролся, но ну, прикинь, три операции, у меня организм уже не борется, а они промежуток-то небольшой между первой и второй операцией, операции довольно-таки серьезные, считай, три операции, у меня были двойная, плюс еще, ну, короче, и я, у меня организм отказался полностью выживать в реанимациях, бороться, то есть, понял, ну, короче, это, Вика, это очень все было тяжело, и вот в реанимации, во второй реанимации, во второй реанимации, и я просто начала понимать, что надо менять жизнь, надо что-то делать, это не тот человек, я на, ну, я готова была своей жизнью рискнуть ради кого? Ну вот ради кого? Который не оказался возле меня. Ради кого? То есть, поняла? И вот на второй реанимации, смотря в окно, смотря на это голое дерево, которое было передо мной, и я вот тогда, наверное, и прозрела, и поняла, для чего мне даны были эти операции. Поняла? Потому что когда, например, вот я еще не знала, что мне буду делать вторую операцию, а нет, третью операцию, да, после, после второй операции я приехала, чтобы мне типа сняли трубки, мне сказали, что третья операция будет обязательная, вот, то, чтобы ты понимала, когда я приехала домой с этими трубками, я лежала, и у меня только была одна мысль, ну, у меня организм переставал дышать, я так, вот, знаешь, все, он меня не дышит, и вот когда вот тебе не хватает дыхания, не хватает воздуха, ты такая, знаешь, ну, организм сам хватает, то есть ты не хочешь дышать, а организму не хватает, и он сам включает автономную функцию, поднять твой живот, хватить этот вот. и я такая, Наташа, дыши, Наташа, дыши, и я так помню эти полчаса, как я училась заново дышать, человека рядом не было. У меня даже слов нет, у меня просто организм отказывался дышать. Настолько он устал, насколько он не хотел, ну, у него не было сил просто бороться. Сильно маленькие промежутки, сильно много всего вот этого. Вот. Я говорю, я, я сейчас сижу, у меня и слезы начинают катиться. А человека рядом не было. И вот тогда я поняла, что, ну, все, это будет конец однозначно. Сейчас я только встану на ноги, и, ну, все, это будет конец. И получается, третья операция, и меня в Шалимова отвезли. И врач ему говорит, чтобы он был, присутствовал, то есть он ухаживал за мной, он отказался за мной ухаживать. Врач такой, в смысле? Он начал типа, пусть твоя подружка приедет, еще кто-то подружка приедет. Ну, с Киев, ну, кто приедет? Ну, елки-палки, если там на месте бы еще там смело, Черкасы, не вопрос, блин, ну, ну, короче. Я говорю, ты что, неадекватный? Короче, ему просто стыдно стало перед врачом, он согласился остаться. И когда он остался на пару дней, его хватило только на три дня. Со мной девочка лежала, то ее подружка была с ней шесть дней там, понял, потому что это тяжелая операция, это, ну, считаю, три реанимации, поняла, я с трубками, и все. Он слинял. Ну, ему просто, ну, ему надо было в YouTube. Все, что он сказал, мне надо в Ютуб, мне надо в Ютуб, он им было вообще насрать. Он развернулся, ушел, и в больнице, когда меня вот привезли после реанимации, у меня ночью началась рвота, я с этими трубками, я подняться не могу, мне плохо. Ты думаешь, он встал? Нет, он посмотрел и лег дальше спать, отвернулся, и все. Я сама сползла с кровати, я сама, извини меня, что я это говорю, в пакетик там регала где-то в, в пакетик, а я сама возле кровати с трубками вот это сползала, поднималась, он даже не встал. Ну, он просто не встал, ну, он спать просто хотел. И я потом уже с горем пополам, там, сколько я там, не знаю, возле кровати валялась, а там просто поняла, что Римова там медсестры только в регистратуре, они не ухаживают, не так, как у нас в больницах, что они бегают, ухаживают, они специально, врач говорит, что сидел кто-то из родных, потому что у них это не принято, поняла, чтобы медсестры бегали, что-то, ну там, прийти, укол поставить, да, такое, но оставляют специально родных для того, чтобы они приглядывали. Ну, я тоже не доползу до медсестры, блин, куда я там еле с кровати спазла. ну, короче, такое. И я уже увидела, наконец-то, человека с этой стороны, я просто понимала, что дай бог мне выжить, короче, и, и все. Наконец-то. И тут же получается, поняла, а он уже, я была в реанимации, когда это все это уже происходило, он уже на начал себе искать новую пассию уже тогда, еще тогда, когда я только на начинала понимать, что это не мой человек, надо это все как-то, наверное, когда я выздоровею... Начинала это все понимать. То он уже искал себе новую партию потому что он увидел, что я больная, а там ставили такой прогноз, что я, возможно, останусь на всю жизнь с трубками. Ну, то есть, нахрен ему больная жена? У него э, стоял такое, что ему надо youtube продолжить, э, для того ему нужен э, ребенок, вот. И он тогда огласил э, эту как это назвать, короче, у него там была любовница, я не знаю, 5-6, огласил им, что кто из них первая забеременеет, стоит что он будет жить. И они соревновались между собой, понял, кто быстрее забеременеет, то есть, потому что ему нужен маленький ребенок был для Ютуба, и все шесть человек знали, и поэтому старались с ним быстренько забеременеть, бегом. Вот, ну там шоу, я тебе говорю, чувак просто устраивал такое, он просто не думал, что я выживу, он просто не думал о том, что я стану нормальным человеком, он просто посчитал, нахрена мне больная женщина, мне нужен ребенок для Ютуба, чтобы деньги зарабатывать. Но это он говорил, это не мои домыслы, понял, это не то, что я он так и говорит, что мне нужен ребенок для того, чтобы продолжить дальше, типа, YouTube, потому что снимать, сам он себя снимает, он не интересен. Лера уже растет, ну, типа, она выйдет замуж, у нее будет парни, все, типа, и что? И что я буду в потолок? Это когда мы жили, он это, ну, планировал уже года два, наверное. Понял, короче, он об этом говорил и очень часто говорил, что мы будем снимать, как дальше делать, что делать. И вот у него такая, и вот она, она знала, что есть шесть девочек, что они там, ну, пять-шесть. Может больше, я не знаю. Я знаю, что их было много. И он со всеми спит, и она об этом знает. И вот она быстренько, короче, забеременела, чтобы остаться с ним, потому что у него есть баблишка Но э, они посчитались в том, что они не смогли. Они же тогда снимали Малова но малония оказался таким активным. Он думал, что он сразу родится такой, как Лера, и будет на Ютубе ему там петь, танцевать и все. А тут еще другая история получилась. Ну, короче, приблизительно я тебе рассказала, как это все происходило. Короче, жесть, Вика, жесть. Боже, Наташа, я в шоке. Я сейчас, я прослушала, мои глаза надо было бачить. Ти така сильна, Наташа, да, да. Аб'юз і псих. Я дуже отдаленно мала справу, ну это просто то, що в мене було, це я думала, що в мене був аб'юзер. Ну, сейчас я послушала тебе. то у мене був просто приз на первом корні. Це пиздец. Ну, я так як би і предполагала, коли. Ми дізналися, що Лєра страждала оце, під час цих всіх сйомок, що чому мама, чому мама не включилася. Я розуміла, що мама не включилась, тому що мама була в тому стані, що вона не могла, ну не могла, не мала сили да, під його тиском, під його перекон... здатністю переконати, що це треба для всіх і для Лери. що ну, і да, і аб'юз я теж розуміла, що це пригнічення і все, що мама не мала психологічної сили зупинити. Алашку на стильке. На настільки... Наташа, мне не хочется тебя обнять. Это я тебе типа, так вкратце поняла, мама <laughs> сказала. Если тебе рассказывать, ну, это на голову не налазит. Реально, как я это вывезла, как, как это все вообще. Ну, я сама не знаю, как, как это вообще все произошло. Как я могла такое выдержать? А, я тоже на минуточку, это 16 лет мы прожили. Это не год, это не два было. То есть ты понимаешь, да? Но это 16 лет, меня человек ломал, как только можно было. 16 лет, я не знаю, видно, просто ух, вся света у наверное, какие-то планы на меня очень серьезные, как я это вывезла, я понять не могу. Но единственное, да, тяжело, тяжело, конечно, за эти операции. Мне очень сильно обидно и больно, что я, по сути, осталась поняла инвалидом, но это так оно и есть. Я всю жизнь, я же не, ну, неизлечимо, все, я всю жизнь с этим жить буду и мучиться, и эти боли, и это все поняла и постоянно приступы, ну, то есть это мое, и как хирург сказал, с этим просто нужно научиться жить. Поэтому я особо на ютубе и не показываю этого всего, потому что, ну, блин, мы ну, ну так, такое моя, такая моя жизнь, но единственное, я просто понимаю, для чего мне, я очень долго задавала вопрос, для чего мне эта операция вообще, потому что, по сути, чтобы ты понимала, там очень много таких моментов, где, ну, в принципе, выжить я не должна была, ну, просто, абсолютно. Если полностью взять мою историю вот этого вот всех трех операций, то там даже врачи вот так вот, стоят, ну, тебе крошка повезло, вот, просто, ну, ты же понимаешь, что такое пошла кислота вовнутрь вот и чтобы ты понимала когда меня везли на вторую операцию это был сильнейший приступ то есть оно там все разъедало и я кричала в коридоре кричала разрежьте меня потому что ну это боль невыносимая и пока они готовили операционную потому что это была экстренная они готовили то я э, ногтями своими чтобы ты понимала искала место мягкое в животе чтобы я смогла разорвать кожу. Мне казалось, что если я сейчас разорву, это ну, жидкость вылеза мне станет легче. И я э, на каталке возле операционной лежала и искала место разорвать живот, чтобы ты понимала, да? И, ну, то есть я была скручена калачиком, и меня уже на операцию разогнули, то есть я разогнуться уже не могла, мне уже э, вводили этот наркоз, и вот так меня с каталки на операционную вот эту кушетку ложили крючком, ну то есть калачиком, разогнуть меня невозможно было, и уже когда я вырубилась поняла, когда мне уже нар, этот наркоз поставили внутривенно, я уже вырубилась, походу я понимаю только тогда, они меня разогнули, потому что на вот эту кушетку операционную они меня в калачике так и ложили, ну а я искала, я орала на свою операционную, речь то есть мне было, знаешь, если бы мне даже не поставили анестезию, меня разрезали, я бы даже ни хрена ничего не почувствовала, то есть это настолько больно, прикинь человек ищет себе реально, это не то, что у какие-то галлюцинации были, я искала себе место, где разорвать живот, ну, короче, то есть поняла, и, ну, вот единственное, что вот сейчас, почему я себя, и, скажем так, благодарю этой операции, что она помогла избавиться мне в жизни от этого человека, и если бы мне сейчас сказали вернуться, мне когда-то подписчики, я снимала видео, мне когда подписчики задали вопрос, ну, типа, ты бы вернулась, я бы сказала, я говорю, нет, туда не пошла, да, 16 лет, ну, видишь, просто от абьюзерских отношений, ну, очень тяжело выйти, ты вроде бы и понимаешь головой, вроде бы и понимаешь, что нет, ну, не так так не должно быть, а не можешь. Я не знаю, как это работает, я не знаю, как это такая моральная вот связь, моральная такая давка. Ну вот ну реально невозможно. Вот, вот невозможно просто. Это, это либо реально к психологу, нужно обращаться, поняла, и чтобы он помогал выйти из таких отношений. Ну вот видишь, вот так вот морально, вот так вот они э, контролируют человека. Ну это очень тяжело. Ну и плюс ж, после операции же со мной же у меня же начались панические атаки, и плюс э, я не могла подойти к больнице. Я видела больницу, у меня истерика начиналась. Я начинала плакать, а мне же надо пойти, мне надо группу э, оформить, мне надо вообще прийти, что я после операции, поняла, чтобы знали, что есть такая, мало ли, приступ. А я не могла подойти к больнице, я ее вижу, все, у меня истерика, у меня просто истерика, слезы катятся. Да так что такое творилось, и поэтому ну, я пошла к психологу, чтобы она меня научила заходить заново в больницу, потому что я же понимала, и у меня ребенок, и мне ее тоже нужно водить в больницу, я же не могу вообще к ней не подходить, у меня как бы вера есть, которая может иногда заболеть, например. Вот, и я начала с психологом прорабатывать вот эту вот ситуацию, чтобы я могла зайти в больницу. И как раз же потянулась и эта тема, понял? это вот абьюзер, Женя, это вот все. И она со мной еще по этой теме полгода занималась. Поэтому я сейчас и почему более-менее спокойно к этому отношусь и нормально. Ну, как бы поняла, ну, нет вот этих вот каких-то эмоций, истерик. Ну, для меня это человек умер, потому что, ну, в этом мне, конечно, помог психолог, поняла? это да что, и, и она с Лерой прорабатывала эту ситуацию, со мной полгода. И психолог, она сказала, наташ Немедленно забрать ребенка и не подпускать. Даже психолог сказала, немедленно, немедленно забрать. И слава богу, что вы с ним разошлись. Просто слава богу, чтобы этот человек рядом не находился. Ни с тобой, ни с Лерой. Ну, так вот психолог поняла, сказала. Она говорит, не доведи Господь вообще, чтобы рядом даже возле ребенка не было. Вот, поэтому, ну, да, вот так вот, Вик. А так вот, если порассказывать. Я когда-то, ну, ты знаешь, думала над этой, ну не знаю, буду ли я готова, но мне бы хотелось, но возможно это будет на ютубе, не знаю, в планах есть, но не знаю, насколько я морально буду готова, мне хотелось бы, конечно, вот за 16 лет рассказать эту историю и именно вот это, вот то, что я чувствовала, как это происходило, для чего, для того, чтобы девочки, вот поднять такую тему, поняла, абьюзеры, потому что реально очень много девочек страдают от таких ситуациях, страдают э, от абьюзеров, от таких отношений, и ломаются, и потом жизнь ломается, и хотелось бы, конечно, вот так вот помочь девочкам не входить в такие отношения, распознавать абьюзера, э, Уміть вийти вовремя этих отношений, то, звісно, мені хотілося такой проєкт запустити, поняла? Тим что я тобі говорю 16 літ, опыта з ав'юзером, Дівчата, якщо ви в складних стосунках, у вас є сумніви щодо адекватності ваших стосунків, йдіть до психолога. Не терпіть, не чекайте, щоб пережити ось це-все, -все, тому що вона звернулася до Бога. Допоможи мені від нього піти. По іншому, вона сама каже, по-іншому, я б від нього не пішла. І вона ж від нього таки і не пішла. Він же пішов, коли зрозумів, що з неї він вже нічого не візьме. Він пішов. Дівчатки, до психолога я залишу в описі під відео посилання на сайт, де можна обрати собі психолога. Зараз це не проблема. Да, потрібні гроші, але там, по-моєму, є безкоштовна консультація. Я не впевнена. Може, зараз немає. Але ну, спробуйте на свій бюджет знайти психолога, там багато їх, дуже багато, на різний бюджет. Там є їх відеовізитівки, ви можете подивитися, переглянути, хто вам до душі, зверніться. Хоча одна навіть одна консультація може вам допомогти зробити правильний крок. Потрібний крок. Тому що самостійно з цього виколопитися ну, дуже важко. Ну, одиниці, хто виходять самостійно з своєї ініціативи і доводяться до кінця. Одиниці, у яких є фундамент. Якщо фундамент хиткий, а це пов'язано з багатьма факторами, то ти сам не, сама не справишся. Обов'язково. Обов'язково треба терапія, яка тобі допоможе поставити правильні цінності, зрозуміти правильні і вже буде простіше принаймні, реагувати на те, що він тобі каже. Ти, може, і не підеш від нього. Але ти, принаймні, будеш, коли тебе будуть пригнічувати, ти будеш розуміти, що це за людина і що вона зараз робить. І тоді у тебе буде більше шансів піти, ти можеш. Приходити до тями, скажімо, і в стосунках, да? треба час, не уходячи за стосунків, якщо ти не можеш. Але ти, коли ти знаєш, що він з тобою робить, що це системна системне системне дія, яка в ітогі зламає тебе повністю. Коли ти знаєш, що він робить, ти можеш вже отут ставити блок в голові і не давати себе розрушати далі. Але самостійно це важко зробити, дуже важко. Тому звертайтесь до тих, хто може вам допомогти в цьому. Наташа звернулась до Бога. Він допоміг. Але до психолога, знаєте, мені здається, що це менш травматично. Але ну, на той момент вже, мабуть, по-іншому ніяк. Він тільки сам міг піти, а сам міг піти тільки от коли точно розумів, що все. От у меня, я б, конечно, хотела, именно не потому, что засрать его, поняла, а именно поднять тему, рассказать на своей истории, чтобы девочки не делали вот таких ошибок. Потому что я знаю, что ну, это актуальная очень тема, и хотелось бы девочкам помочь. И, вовремя просто определить в отношениях абьюзера и чтобы они могли выйти. И так, как я вышла, благодаря операциям, трем реанимациям, и осталась благодаря ему. Это же не просто я попала на операцию, потому что у меня что-то болело, у меня ничего не болело. И мне хирурги говорили, тебе не надо было эти операции делать абсолютно. Они тебе не назначались, и у тебя не было вообще предпосылок к ним, тебе абсолютно они не нужны были. То есть, ну вот так ради абьюзера я готова была пожертвовать своей, не то что здоровьем, своей жизнью, чтобы ему было хорошо. Вот, и поэтому, конечно, хотелось бы девочек научить выходить, вот даже не сколько рассказать про эти истории, поняла, про э, это все, а вот именно научить, рассказать, как выходить с этих отношений, дабы вот таких вот плачевных ситуаций не было, то, конечно, бы, ну, я морально готовлюсь, может, когда-нибудь приготовлюсь, но не хочется, чтобы девочки вот так попадали, вот так вот 16 лет вот попадали в такие истории, да, Вик, как я выжила, фиг его знает, как я выжила, сама понять не могу, просто, просто понять не могу, видно, я же говорю, наверху на меня планы просто другие потому что ну я думаю что тут наверное большую роль сыграла лера знаешь вот это материнское чувство наверное материнский долг где я не должна сдаваться вот наверное вот тут потому что я понимала что м -м, я несу за нее ответственность и она особо нафиг больше никому не нужна в этой жизни вот и без меня она еще маленькая была но ну, даже если и подростком все равно ну, то есть она не готова была войти в взрослую жизнь и мне надо было в любом случае быть рядом вот наверное вот это меня больше мотивировало. и наверное вот так я, наверное, и не с этим всем справилась. Вот, благодаря ей. Боже, Лере точно надо с психологом працевать, и терапия, потому что, чтобы она не влезла в поддельные это так часто бывает. Да, с Лерой мы подключили сюда и психолога э, с первого числа. Э, девочка будет психолог. Чтоб ты понимала, я это не показывала, малая уже скинула, ей уже скинули, понимаешь? Это все, блядь. Она сидит, и сейчас Блядь, ну это нормально. Тебе, блядь, вообще кончено, все, у меня обниматы уже пошли, блядь. Фух. От, він виставляє історію. Я не буду показувати, бо він знову поскаржиться, що я показую його обличчя. Е, значить, він сидить на стулі, на креслі, на пальцях у нього вдягнуті прибори. Пора поставити крапку. Сьогодні я зробив важливий крок. Пройшов сертифікований поліграф. Настав час говорити відкрито і показати правду. Чотири роки маніпуляції, обман, су... маніпуляції, обман суду введення в оману близьких і підписників. Тепер покажу, що відбувається насправді. Знаєте, я заради цікавості е... зайшла в gpt Чат і запитала його, чи може людина, яка психічно, ну, скажімо, нездорова, яка у якої можливо є, знаєте, як це, роздвоєння лічності, як це називається, не знаю. Коротше, якісь по, по, прикордонні такі пограничні состояння. Не знаю, як українською сказати. Чи може вона від. Щиро повірити в свою брехню, Допустім, от людина щось каже і він в це вірить. От знаєте от Як Путін він каже, що Україна не существувала, і він в це вірить, що Україну Ленін здав. І от чи може така людина, яка на фоні своїх якихось психологічних проблем повірити в щось, що насправді не є так? І пройти детектор брехні, який покаже, що він не бреше, тому що він вірить в те, що він каже. І він сказав, так, да, і це абсолютно часто таке буває, коли людина психічно, ну тобто, коли вона вірить у щось, вона може пройти детектор брехні. Я не думаю, що настільки там він вірить в те, що він каже. Я не думаю, це не той випадок, але просто було цікаво. Але... В той же час, як можна перевірити, що то за детектор брехні, і чи, звісно, що він там, які питання, і ми побачимо, я думаю, це відео. А може, це чисто, щоб знов-таки потріпати нерви. Йому ж подобається. От, але в будь-якому випадку, ну, блін, це ж ніхто не може дати гарантію, що це дійсно насправді все, що це не куплено. І що це все сертифіковане, як там він написав, сертифікований це. Ну, коротше, ви поняли. В будь-якому випадку, те, що ви зараз почули, а я почула це втретє, тому що я сама спочатку послухала, потім я дала послухати це мамі, тому що вона ж в цій історії теж якби, ну, не остання людина, вона все це бачить, і як я хвилююся, як я з Лєрою з дівчатами. Ми спілкуємося зараз частіше, це часто при мамі. От, і я вдруге слухала, і в мене знов-таки ці розкази про операції, про як вона хотіла собі вживоди. Я реально думала, що якщо я розкрию шкіру і ця жидкость витече, мені стане легше. Тобто, жовч потекла у неї в кишківник. Не, ну, там Щось наплутали, це, взагалі, звісно. Ну, це тільки я не знаю. Я, я не хочу про це думати. Пробач, мені шкода, дякую, люблю. Пробач, мені шкода, дякую, люблю. Це мої фрази. Афермаційні пробач, мені шкода, дякую, люблю. Але коли людина думає, що вона зараз має цю рідину з себе просто розірвати, щоб вона витекла, то ви не уявляєте краще, яка це біль. Все. Це все. У мене немає більше що додати, крім всього того, що я вже сказала. Хто додивився до цього моменту, пишіть коментар свій. Можете нічого не писати. Нехай це просто буде на Ютубі. Тому що Наташа сама їй казала: виклади, просто виклади це відео. Це голосове своє, яке ти мені скинула. Постав якийсь слайд, фотографію, не знаю, і вистави відео. Тому що, ну. Друге це повторити, ще раз це все розказати, це дуже важко. А розказати це на камеру, на аудиторію, це ще важче. Розумієте? Людина, яка це все пережила, якби виносити це отак на загал, це важко. Комусь навіть соромно, дивлячись, хто як до цього ставиться. Але коли вона потім мені скинула це, що подивись, що він робить. У Іллера, опять істерика, я їй цього не показувала, а вже вже всі скину. Як каже, я можу її від цього. Говорить, ну, що мені робити? Я говорю, вистав це відео, вистав, зроби якийсь просто швидко слайд і вистав, просто як ти з ним жила. Все. Я говорю, хочеш, я виставлю? Якщо ти не можеш це зробити, я це зроблю. Я говорю, ну, просто що, ну? вона, пожалуйста, сделай. Да, я тебе, я не знаю, что я включала это голосовые. Да, давай, Вика, потому что я тебе да. говорю, я не могу себя просто до кучи собрать, поняла? Я буду тогда сейчас заниматься следователями, адвокатами, со всеми. Я тебе буду очень благодарна, если ты ну, поможешь и выставишь, поняла? Ты более сейчас четче это все объяснишь, потому что я даже, я даже связать слова, поняла, не могу. Я вообще не могу, у меня так телепает, просто это триндец, короче, поняла? Я замалую переживаю, тут, блядь, думаешь... Как, блин, ее вылечить тут, блядь, не время, поняла? Не тратишь за то, чтобы ее лечить, тратишь на этого, блядь, придурка, понимаешь? Блядь, заняться ему нечем, поэтому... Я на все тебе даю согласие, буду очень благодарна, если ты ну, это сделаешь и люди услышат. Потому что я больше уверена, что это шоу. Вот, да, так как он делает, поняла, проплачивает, и все, это сто процентов, будет там половина шоу. Я просто знаю этого человека. Поэтому выпускай прям сегодня видео, я только за. Так что. Видео Е. Я не знаю, что далее сказать. Я в шоке. Ей, мені дуже шкода, дівчат. І я не уявляю, що далі вообще вам з ним. Ну, якщо людина така, то, то як? Що, що, що зробити? Якщо вона просто для неї це сенс життя. Оце робити, те, що він робить. Як це зупинити? Ніяка поліція це не зупинить.